исполняет Светлана Катаева. Кони, звери. Матвею Бландеру повезло в жизни. Он был в гуще событий. 110 лет назад он родился, и первая песня, с которой он прославился, была вот эта «Кони, звери». Он ее написал для цыганского ансамбля, для цыганского театра, и попал прямо в точку. Мгновенно эта песня разлетелась по Москве и стала суперпопулярна. До сих пор ее любят певцы, и она сейчас будет исполнена Светланой Катаевой. И зрители любят тоже. Да, да. Но цыганская атмосфера такая... Черный да серый, да не медвежий.